Всем привет, и перед началом ролика хочу сказать, что я создал новый телеграм-канал. Ссылка в описании, прошу подписаться, там много интересного. А мы начинаем. Меня зовут Максим, мне 21 год. Я учусь на последнем курсе университета. Специальность – история. Я всегда был типичным городским парнем. Ритм жизни, учеба, тусовки. Потом вечный стресс и дедлайны. Но этим летом решил уехать в деревню, где вырос мой дед. Хотелось отдохнуть от всего этого шума, надышаться свежим воздухом, погулять по лесу, найти тишину в общем. Деревня, куда я приехал, почти забытое место, поглощенное лесом и временем. Старые дома, заросшие огороды и в самом центре заброшенная детская площадка. Она выглядела, как будто остановилась в прошлом веке. Ржавые качели, оплупившиеся горки, сломанная карусель и песочница, где песок давно превратился в пыль. Вечером, когда я сидел на лавочке рядом с площадкой, я услышал скрип, медленный, протяжный, будто кто-то качается на качелях. Но вокруг не было ни души. Ветер казался неподвижным, но звук не прекращался. На следующий день я попытался поговорить с местными жителями. Они смотрели на меня с недоверием и говорили. Старики рассказывали, что лет 30 назад в деревне случилось страшное. Несколько детей пропали без вести, а следов их так и не нашли. С тех пор площадка стоит заброшенной, и ночью с нее слышен скрип качелей, сопровождающим детским смехом. Я решил разобраться сам, взял камеру, фонарик и стал приходить сюда вечером, пытаясь записать звук, поймать тень. Что-то по слухам видели другие. В первой ночи ничего не было, не происходило, абсолютно ничего. Лишь ветер шуршал в листьях. Но однажды я услышал шаги, тяжелые, глухие, приближающие площадки. В темноте мелькнула силуэт, фигура. Высокая, с длинными руками и красными светящимися глазами. Сердце забилось так сильно, что я думал, оно сейчас выскочит из груди. Я стоял неподвижно, боясь дышать, и потом рванулся бежать. Погоня началась, тварь шла за мной по пятам. Я перепрыгивал через заборы, натыкался на кусты, падая и поднимаясь. Дыхание зверя раздавалось все ближе и ближе. Лес вокруг казалось живыми ветки, словно хватали меня за одежду. Когда я уже думал, что это конец, я нырнул в старый колодец и заперся там на несколько часов. После того, как рассвело, я вышел и пошел к деду. Он посмотрел на меня уставшими глазами и сказал: «Ты попал в ловушку старых теней. Чтобы выжить, нужно понять, что держит их здесь». С того дня началось мое расследование. Я узнал, что монстр – это не просто зверь, а древнее зло, питающееся страхом детей. Его называют тень качелей. Он похищает души, заманивая их в свои объятия. Я начал понимать, что деревня – это не просто место, а граница между мирами. И каждый, кто ступает на площадку, рискует навсегда остаться в ловушке. После того, как я рассказал деду о своей ночной встрече, он долго молчал. Потом, глядя в окно на просыпающийся лес, произнес: «Максим, тебе придется быть сильным. Это зло питается не просто страхом, оно питается нашей верой в него. Чем больше бояться, тем сильнее он становится.
Я чувствовал, как в груди растет тревога, но не мог остановиться. Хотел понять, что это за тьма, почему она выбрала именно это место и как остановить ее. Вернувшись в город, я пытался рассказать друзьям. Саша, мой лучший друг, сначала смеялся, говорил, что я фантазер и устал. Но потом, когда я показал запись со скрипом качелей и странными тенями, он согласился помочь. Мы вместе стали планировать ночную вылазку. Я не хотел больше быть один на площадке, но даже с ним рядом я не чувствовал себя в безопасности. В ночь нашей вылазки все началось как обычно. Качели медленно раскачивались в тишине. Ветер был ледяным, а вокруг не было живого звука. Потом мы услышали детский смех. Сначала тихий, едва слышный, потом все громче, и он стал казаться не таким радостным, а злым. Из темноты вышло это чудовище. Высокое, покрытое темной, будто маслянистой кожей, с длинными когтями и ярко-красными глазами, которые, казались, прижигали нас насквозь. Оно двигалось быстро, бесшумно, и злобный взгляд заставлял сердце замирать. Саша попытался сфотографировать монстра, но в тот же момент он исчез, оставив нас наедине с ужасом. Я увидел, как монстр направляется ко мне. Паника взяла верх, и я побежал. Мы с Сашей бежали по тропинке, перепрыгивая через коряги и проваливающиеся мостики. Монстр не отставал. Его дыхание звучало за спиной, как тяжелый ветер. Наконец-то мы забыли старый сарай. Сердце колотилось, руки дрожали. Мы понимали, убежать не получится. Монстр подобрался все ближе, а скрип качелей, словно живая музыка, ужаса звучала снаружи. Тут я заметил странный амулет, лежащий на полу сарая. Он был сделан из дерева и покрыт деревянными рунами. Я схватил его, и в тот же момент монстр отступил, словно что-то его пугало. Так вы не поняли, у этого зла есть слабость? Но что это за амулет? Кто мог его оставить здесь и почему? Вот и становится все более загадочно и опасно. Шла ночь, наступил день, и я понял, амулет, который я нашел в сарае, оказался ключом к разгадке. Он был сделан из деревянного дерева, покрыт таинственными рунами и какими-то странными холодом, который пробегал по коже, когда я его держал. Саша, и мне стало понятно, это не просто украшение, а защита или, возможно, оружие против монстра. Мы решили обратиться к деду за помощью. Он внимательно осмотрел амулет и рассказал, что это оберег изгнания, сделанный местными мастерами много лет назад, чтобы отпугивать злых духов и проклятия. Но с тех пор, как дети пропали и зло обосновалось в лесу, его сила ослабла. Чтобы пробудить его, сказал дед, нужно провести древний обряд, который заставит тьму отступить. Но это опасно, тебе придется столкнуться с самим монстром лицу к лицу. Ты готов? Я чувствовал, как внутри меня растет решимость, ну и страх. Я не был уверен, хватит ли у меня сил или духу. Параллельно я начал замечать, что ситуация с учебой и отношениями рушится. Родители переживали из-за моей частой смены настроения
и постоянное отсутствие в университете я не мог сосредоточиться. Мысли о монстре преследовали меня везде. А Саша хоть и поддерживал меня сам, все чаще говорил о том, что мы играем с огнем. Но я знал, если не остановить это зло, сейчас она поглотит не только детей из деревни, но и меня самого. В ночь обряда мы с Сашей отправились на площадку. Небо было затянуто темными облаками. Ветер свистел между деревьями. Мы взяли амулет и начали читать слова, которые дед записал для ритуала. Внезапно земля задрожала. Из-за тени вырывалось чудовище. Его глаза горели ярче огня, и оно издало ужасный нечеловеческий рык. Монстр бросился на нас. Я почувствовал, как холод пробежал по телу, но амулет в руке засиял голубым светом. Зло замерло, словно его ранили. Я повторял слова ритуала, чувствуя, как сила амулета растет. Монстр пытался противостоять, но свет отбивал его атаку. В конце концов, с последними словами он исчез в клубах темного дыма, а лес вокруг замер в страшной тишине. Мы выдохнули, и казалось, что все, на этом все закончилось. Обрадовались, обнялись, но не так-то и это было. Но в глубине души я понимал, это только начало тайной деревни, еще не раскрыты, и зло может вернуться. После обряда я почувствовал облегчение, будто тяжелый груз спал с плеч. Но это было ложное спокойствие. Уже на следующий день в деревне начали происходить странные вещи. Пропадали вещи, слышалось шорох в доме, где я жил. А ночью я видел странные освещающие глаза в окне. Родители начали звонить все чаще. Они волновались, что я замкнулся, перестал выходить на связь и говорил лишь о каких-то призраках. Я пытался объяснить, что все серьезно, но слова звучали как безумие. Они начали думать то, что я схожу с ума. Саша, мой единственный союзник, друг, брат, тоже начал меняться. Он стал нервным, избегал меня, говорил, что это монстр, не просто тень. Он может менять облики, обманывать разум. Однажды он признался, что видит его в своих снах и боится заснуть. В университете дела пошли наперекосяк. Я пропускал пары, не сдавал экзамены. Меня охватило отчаяние. Казалось, что мир вокруг сжимается, а монстр не отпускает. Тем временем я продолжал исследовать легенды деревни и обнаружил дневник одной из пропавших детей Марии. В его странице я нашел запись о странных снах, где качели превращались в ворота между мирами, а за ними прятались нечто ужасное. В одной из ночей, когда я сидел в комнате, дверь внезапно захлопнулась, а в окно постучали. Я подошел и увидел ту же девочку с пустыми глазами. «Мария!» — она шептала. «Помоги нам, помоги нам, помоги нам! Он вернется!» Сердце выскочило из груди почти. Я понял, монстр не исчез, он просто ждет момента, чтобы вернуться сильнее. Он это все время всего лишь питался чужими страхами и набирал себе новые силы. Теперь я стоял перед выбором: продолжать бороться или сдаться, или позволить тьме поглотить меня и тех, кого я люблю. Но я не мог просто так уйти. Я собирал силы и знания, чтобы встретить зло лицом к лицу и положить конец этому кошмару раз и навсегда. Дни шли, а тьма вокруг сгущалась. Я все чаще замечал, что деревня словно меняется. Улицы становятся пустыми, а знакомые лица скрывались за окнами, словно боялись, что увидеть. Телефонная связь с городом рвалась, а интернет пропадал, будто кто-то вырвал нас из внешнего мира.
погружается в дневник Марии. Я понял, что ее семья хранила тайну, которую она так и не успела раскрыть. Все ее записи была карта с отмеченным местом в лесу, древним колодцем, куда никто не ходил уже десятки лет. Решил пойти туда с Сашей. В лесу было темно, и каждый шаг отдавался глухим эхом. Мы шли по узкой тропе, усеянной ветками и мхом, пока не подошли к колодцу, заросшему и полуразрушенному. Саша хоть и боялся, но помог мне спуститься вниз, внутрь. Внутри был туннель, ведущий глубоко под землю. Воздух был холодным, и казалось, что время здесь застыло. В конце туннеля мы нашли старую деревянную дверь, покрытую теми же рунами, что и амулет. Я предложил его к двери, и она медленно открылась со скрипом. За ней была комната, заполненная старыми игрушками, фотографиями детей и записями. И там жуткий рисунок монстра с глазами, которые будто смотрели прямо на меня. Внезапно дверь захлопнулась, и в темноте появился голос. «Ты слишком далеко зашел. Монстр был здесь, и он не собирался отпускать нас просто так». Когда дверь захлопнулась, темнота стала плотной и удушающей. Я пытался найти свет, но фонарик дрожал в руке. Голос эхом разносился по комнате. «Ты не должен был сюда приходить». Саша схватил меня за руку, пытаясь успокоиться. Но я почувствовал, что монстр будто растворяется в тенях, приближаясь. Вдруг амулет в моей руке засветился ярче, и из него посыпалась искры голубого цвета. Тварь зашептала и отступила. Я понял, это единственное, что может остановить его. Мы начали отступать назад, стараясь не терять амулет из виду. Но за ним последовал скрежет когтей по стенам, зловещий и ненавистный. «Максим!» — кричал Саша. «Нам нужно найти выход!» С каждой минутой монстр становился все ближе, а наша надежда таяла. Вдруг на стене появилась странная тень. Фигура девушки с длинными волосами и печальными глазами. «Я Мария!» — шептал голос. «Я помогу вам, но вы должны обещать не сдаваться». Мы следовали за тенью в лабиринте туннелей, где время словно замерло. Мария рассказывала, что она дух, связан с этой деревней и знает, как победить монстров. Но для этого нужно жертвовать. Мои мысли метались между страхом и решимостью. Я чувствовал, что все, что я знал раньше, было лишь тенью настоящей правды. Мария привела нас к древнему алтарю в глубине подземелья. Он был покрыт деревянными символами и остатками свечей. Воздух здесь был тяжелый, и казалось, что даже время замедлилось. «Чтобы изгнать тень качелей навсегда», — сказала Мария, — «кто-то должен остаться здесь. Связь с монстром сильна, и жертва — единственный способ закрыть проход между мирами». Саша смотрел на меня с ужасом, а я понимал, что ответственность легла на меня. Все, что я прошел, все ради этой деревни и ее спасения. В момент, когда я прикоснулся к алтарю с амулетом, в тени появился монстр. Его глаза горели красным, и зловещий голос проникал в самое сердце. «Ты думаешь, сможешь остановить меня?» — шептал он. «Я здесь всегда, пока есть страх. Я бессмертен». Я сжал амулет и начал читать древние слова, которые научили меня дед.
Свет из амулета окружал меня, и на мгновение монстр замер в ужасе. «Ты не один», — голос Марии напомнил мне. «Мы вместе». Сила амулета росла, тьма отступала, но я понимал, цена слишком высока. В этот момент я ощутил, как что-то тянет меня в тьму, пытаясь разорвать на части. Последнее, что я увидел, это глаза Марии, полные надежды и печали.